Здравствуйте! Все помнят поговорку времен развитого социализма. Пройдет зима, наступит лето, спасибо партии за это. Может быть, не все заметили, но влияние власть придержащих на народ сильно уменьшилось. От политических репрессий, партийных собраний и общественных порицаний оно перешло в тексты законов и экономические рычаги. Однако каждый житель города по много раз в день сталкивается с результатами работы городских властей и по этим результатам оценивает их усилия. Программа «Постскриптум» решила пойти другим путем. Мы рассмотрим работу акимата изнутри. Сегодня в программе Виктор Вячеславович Храпунов, аким самого большого города нашей страны. Нет, не думал, не гадал, что я когда-нибудь стану мэром, это однозначно. И очень часто сейчас, когда приезжаешь на станцию Алмата-2, вспоминаешь тот далекий сентябрь 70-го года. Это было 14 сентября 70-го года. И думаешь, это прошло всего лишь 30 лет. А ты уже руководишь этим мегаполисом, этим городом, в который ты когда-то приехал молодым парнем, полным сил, энергии, амбиций. Хорошо, что они реализовались, эти амбиции. Пока ни один из героев программы «Постскриптум» не родился в Алма-Ате. Не стал исключением и Виктор Храпунов, получивший свидетельство о рождении в небольшом поселке близ Усть-Каменогорска. Места, конечно, там исключительно красивые. Иртыш, горы, леса. И, наверное, Восточный Казахстан является жемчужиной своего рода в Казахстане. Кто там побывает, конечно, забыть эти места невозможно. И вот 15 лет я рос, жил в селе Предгорном, закончил 8 классов предгорнинской школы. После этого поступил учиться в Усть-Каменогорский индустриальный техникум, сейчас он называется энергетический техникум. Виктор Храпунов родился в 1948 году в Восточном Казахстане, в селе Предгорное. Жили небогато, как и многие после войны на селе. Семейный доход в 100 рублей маме Анастасии Николаевне приходилось растягивать на месяц, чтобы прокормить большую семью. Но Виктор Вячеславович говорит, детство было хоть и трудное, но счастливое. Родители смогли создать такую атмосферу уважительного отношения в семье, друг к другу, к родителям особенно. Для нас, положим, мама, это что-то было, наверное, такое сверхчеловеческое, я бы так сказал. Папа – это непререкаемый авторитет в семье. Папа посмотрел, мы уже знаем, что надо делать. Мама один раз сказала, второй раз, говорит, никому не приходилось. Это уже все было ясно и понятно. Я был третий ребенок в семье. И доставалось. Ну что скрывать? Приходилось и огороды пахать, и скот пасти, и сено косить. Чего только не приходилось делать. Поэтому, а хотелось, конечно же, получить элитное образование, хотелось самому себе, в первую очередь, доказать, что ты можешь стать специалистом большой буквы, что ты можешь быть организатором. И мы стремились учиться, это самое главное, качество, что родители нам привили. Правильно Лилия Калибековна говорит, папа у меня великолепно говорил на казахском языке. Часто ездил по отгонам, брал меня с собой. Была такая контора в то время, это типа по Ильфу и Петрову, как рога и копыта. За год скот была такая. Заготовительная контора, которая закупала скот у населения. И затем задача была откармливать этот скот и сдавать уже более упитанный скот на мясокомбинат, где его забивали. Ну, естественно, со всеми вытекающими последствиями. Это были чебаны, скотники, конюхи. И мы в детстве, конечно, приобщались ко всем этим делам, которые были, ну, наверное, необходимым атрибутом нашей жизни того времени. Без этого нельзя было. Это детство было, конечно, непростое, но счастливое. Мы жили не в большом достатке, мы помогали сами себе, занимались производством своим, в смысле каким производством? Выращивали сельхозпродукцию, прочее.
Все делала семья, сами. Заготавливали впрок, запасались. Вы были какой по счету ребенок? Я был третий ребенок в семье. И доставалось. Ну что скрывать? Приходилось и огороды пахать, и скот пасти, и сено косить. Чего только им приходилось делать. Поэтому... А хотелось, конечно же, получить элитное образование. Хотелось самому себе, в первую очередь, доказать, что ты можешь стать специалистом большой буквы, что ты можешь быть организатором. И мы стремились учиться, это самое главное. Когда пришло время выбирать, куда пойти учиться, Храпуновы рассудили так. За Виктором подрастает 3 маленьких брата. Семье нужен взрослый помощник современной востребованной профессии. И чтобы не терять времени, Храпунов решил поступить в техникум. Конкурс был большой – 7 человек на место. Желающих получить перспективную специальность энергетика в ту эпоху физиков и лириков было много. Виктор поступил, а со временем стал высококлассным энергетиком. Когда мы родились на белый свет, электроэнергии не было. Электрическую энергию подавали туда, когда мне было около 6 лет. Ставили столбы, протягивали линии электропередач, и в каждый дом вводили какие-то электрические лампочки. Мы тогда не знали, что это такое. Но представьте, мне, положим, 5 лет, 6-й год, и монтеры, проводя электрическую энергию в доме, вешают патрон, туда вворачивают лампочку и говорит: только у тебя палец не суй. Что же Ну, первое, что что надо было сделать? Для меня что такое палец не суй? Ну, лампочка была высоко, конечно. Стол стоял. Забравшись на стол, я не смог достать до этой лампочки. Я затащил стул на стол, забрался на стул, вывернул лампочку и засунул мизинец именно в патрон. И вот когда меня щипнуло так крепко, но сейчас я понимаю, почему меня не ударило, потому что была очень хорошая изоляция. Стул, стол и еще деревянный пол. Но я получил, меня щипнуло крепко за палец. Может быть, это и определило мое потом энергетическое предназначение в моей жизни. Потому что, ну вот вместе с тем я сейчас думаю, зачем мне сказал: не суй палец сюда? Я бы вообще не подумал туда палец совать. И вдруг на тебе говорит: не суй палец сюда. И, наверное, тот переменный ток, который ударил меня и заставил меня пойти вот по этой стезе. В детстве, в наше время, вот, когда мы росли, еще Чкалов был на устах, Водопьянов и прочие летчики. Потом появились реактивные самолеты. Вот мы видели в небе, когда летит маленькая точка, за ней шлейф тянется след от реактивного двигателя. Мы мечтали быть летчиками, ничего скрывать. А так судьба распорядилась, что вместо той профессии, которая в небесах, мы вот окопались и даем людям тепло рукотворное, тепло и свет. Поэтому тоже, конечно, этот выбор был не спонтанный, можно прямо сказать. Он не был, наверное, больше всего, наверное, практический выбор. Почему? Когда я учился в техникуме, а в школе, после меня было еще 3 братьев и сестер, которых нужно было тоже вытягивать. А я говорю, папа был инвалид войны, здоровье было, так сказать, не очень хорошее, в том плане, что еще в 60-е годы из спины выходили осколки немецких мин. Представляете, вот железный осколок выходит из спины 43-го года, когда я остался в спине. Нужно было определяться и дальше работать. И тогда Хрущев ввел 11-летку, вы помните. И проанализировав положение дел, мы поняли, что лучше мне 8 классов закончить, пойти в техникум. Первое знакомство с Алматы было коротким и произошло за 2 года до распределения. Виктор Храпунов служил в армии в Сибири и возвращался проездом с учений через столицу Казахстана. Поезд всего несколько часов простоял на станции, но Аким до сих пор помнит свои первые впечатления об этом городе. Мы впервые увидели такие огромные яблоки, которые висели на ветках. И затем, когда поезд ночью тронулся,
А я был дежурным по подразделению. И вот из окна этого вагона, товарного вагона, чуть приоткрытые двери, мощные такие засовы товарного вагона. И очень долго, еще, наверное, часа в 5-6, видны были заснеженные вершины наших прекрасных гор. И мерцание, как какого-то города-миража, города Алма-Аты, мерцание огней, я имею в виду. И тогда, конечно, я не мог подумать, что буквально через, может быть, 2 года я приеду в Алма-Ату молодым специалистом, буду работать здесь. И все же Виктору Вячеславовичу суждено было стать алмаатинцем. Он приехал в Алма-Аты молодым специалистом. Никакого комплекса провинциала у него не было, утверждает сейчас Храпунов, а столица встретила будущего акима приветливо. Вышел я с вокзала, попал на площадь, которая полна была машин. Начал искать Алма-Аты-Энерго. Никто не знает, где такое энергоуправление находится. Потом постовой милицейский сказал, вот там-то, на проспекте Ленина, недалеко от Зеленого рынка. И я поехал туда. И что меня поразило, первое обилие зелени в городе Алма-Аты. И тогда на перекрестке, тогда улицы Ташкентской и проспекта Коммунистической, ныне Раимбека и Аблайхана, так на одной ножке поднялась кабина, где сидел полицейский. Где-то на уровне, наверное, 2-го этажа или 3-го этажа. И вот интересно было видеть все это. Сейчас, конечно, все это поисчезало. И вот привокзальная площадь, которая была полна людей, автомобилей. И вот с правой стороны, в сторону улицы, тогда носящей имя Мира, ныне Желтоксан, был частный сектор, который мы смогли снести только вот буквально в прошлом году. Он был как рассадник, в последнее время особенно. Там столько собиралось бичей, бомжей. И когда мы приехали посмотреть, там совершилось одно преступление. Мы приехали на место преступления, уже я был акимом города Алма-Аты. Я посмотрел, что там творится, мы твердо сказали, снесем. И вот то, что мы сейчас привокзальную площадь приводим в порядок, может быть, даже это еще далекая мечта провинциала, который приехал в город Алма-Ату, навести порядок вот здесь, на вокзале, на этом. Смех смехом, но все-таки мы добились своего. Виктор Вячеславович прошел весь трудовой путь, начав с простого слесаря и дойдя до руководителя высшего звена и работника горосполкома. Классическая биография времен социализма могла бы не состояться из-за одной детали. Однажды оказалось, что общественно активный и правильный Храпунов не является комсомольцем. А в комсомол я вступил в армии, когда освободилась должность начальника отделения, по всем статьям подходила моя кандидатура. А замполит сказал, пока он не вступит в комсомол, он командиром отделения не будет. И меня командир нашего отделения, командир батареи вызвал. И говорит, напиши заявление, что тебе стоит, но ты будешь командиром отделения. Я написал заявление в комсомол, а комсомольский билет получил, когда уже уходил в армию, из армии на дембель. Вот мне привезли, вручили комсомольский билет. А затем... Это было очень серьезное, да? Все. Организация? И разница между комсомольцем и не комсомольцем. Серьезная, да. Вот в армии, представляете, я служил, конечно, великолепно. Только благодарности были от командира. И как бельмо на глазу был у замполита. Какого-нибудь рядового отчитывает. Ты плохо служишь и прочее, как тебе не стыдно, ты комсомолец. Я говорю, а он, Храпунов, не комсомолец, уже неплохо служит. Естественно, для замполита это было как красная тряпка. В руководителях советского периода должны были сочетаться две вещи – огонь и железо. С этой точки зрения первое место работы Виктора Храпунова очень подходит. Работа была в энергетике всю жизнь тяжелая. Момент выработки совпадает с моментом потребления. Поэтому работать приходилось днем, ночью, выходные и праздничные дни. Нынче я могу также сказать, что Виктор Вячеславович трудоголиком назвать.
Он каждый день, вечер на работе, выходной день на работе, в нужное время на работе. А отец что может сказать? Коротко. К концу рабочего дня у меня белыми на лице оставались только мои глазные яблоки. Они были белыми, а все остальное было черного цвета. И вот эта работа, я бы сказал, на износ, причем она такая, во-первых, физически там не очень просто работать, во-вторых, морально, сознавая, что на твоих плечах вот этот миллионный город, тепло и свет, от которого зависит от твоих действий. Вот представьте себе котел, да? Это высота 7-этажного здания. И когда поработаешь на барабане, где температура пара 565 градусов по Цельсию, и давление пара 100 килограмм на сантиметр квадратный, и выходишь на крышу, и ночью видишь огни мирно спящего города Алма-Аты, а никто ж не знает, что творится в сердце города на ТЭЦ, какие там перебои, что там творится, и кто там делает для того, чтобы этот город нормально жил, спал, работал. Вот тогда осознаешь ту меру ответственности за то дело, которому ты служишь. Поэтому и сегодня в энергетике работают люди не менее одержимые, люди, которые дают себе отчет за то дело, которому они действительно верны на сегодняшний день. Но Виктор Вячеславович прошел школу, мастер, инженер, начальник цеха, главный инженер. Это все те ступени, которые ему необходимы, чтобы руководить таким мегаполисом, допустим, в том числе и в больших масштабах, может быть, страной. Они ему всегда нужны, и они пригодились. Молодой специалист Храпунов днем работал на ТЭЦ, а вечером учился в энергоинституте. Везде успевал и всегда находил время для спорта. Им Храпунов занимается с детства. Перепробовал все виды, от бокса и хоккея до легкой атлетики, коньков и карате. И в некоторых даже стал мастером. Считает, что иначе нельзя, и здоровый образ жизни – это само собой разумеется. В жизни не курил ни одной сигареты, ни одного папироса. В жизни не курил. Как это вам удалось? Надо написать книгу. Сначала, я говорю, что были устои семьи. У нас папа курил до 45 лет, потом бросил. Но их можно было понять. Положим, отец прошел финскую, потом Великую Отечественную войну, вернулся с фронта инвалидом. Много чего пережить им довелось. А потом в семье была такая атмосфера, где, в общем-то, никто не курил. И как-то не было предпосылок к тому, чтобы можно было закурить. А когда поступил в техникум, начал заниматься боксом, там уже тренер нас немножко контролировал. От кого был запах, положим, табака, выгонял. Кто плохо учился, выгонял, пока не исправишь оценку, принесешь дневник, пожалуйста, придешь. То есть жестко требовал все эти вопросы, связанные с, я бы сказал, становлением характера мальчика. А когда уже характер сформировался, мне сказали, пойдешь в армию, обязательно закуришь. Пошел в армию, не закурил. Вернулся, не закурил. Так что считаю, что это все-таки сила характера. Рабочий день Акима начинается в 8 утра и заканчивается не раньше 9 часов вечера. И только пару вечеров в неделю Виктор Храпунов позволяет себе небольшую разрядку. Несколько партий в волейбол с работниками алматинских акиматов. Это позволяет держать форму и, возможно, сплачивает коллектив. Только очень серьезные дела могут помешать тренировке. Вначале мы думали, что Акиму подыгрывают из уважения, но потом воочию убедились, что он лидер и на спортивной площадке. Играет Храпунов с полной отдачей, а за ним подтягиваются и остальные. Я думаю, что каждый человек, независимо от того, в каком возрасте он находится, он обязан следить за своим здоровьем. Спорт, мы привыкли всегда говорить, это здоровье, хотя большой спорт – это предел человеческих возможностей. И вот когда уже
работал по классу мастера спорта, то там уже отдаешь себя полностью, там уже не здоровье, откровенно говоря. Там идет работа на грани предела физических возможностей человека. А если этого не будет, то не будет результатов. Мы прекрасно понимаем. Поэтому спорт для меня, в первую очередь, конечно же, поддержание жизненного тонуса, здоровья. Ну и работать вот так, как мы сегодня работаем, с 8 утра до 10, порой до 12 часов вечера. Как правило, без суббот, без выходных. Нужно где-то и разрядиться. Вот такие коллективные виды спорта, как волейбол, баскетбол, футбол, хоккей, они очень сильно дают эмоциональную разгрузку. За неделю накувыркаешься с формалами, с неформалами, с проблемами городскими. Конечно же, рвешься на площадку и хочется сбросить все. Виктор Храпунов возглавляет Республиканскую федерацию хоккея и Федерацию боевых искусств. Увлеченность Акима спортом на руку городу. В Алма-Аты идет реконструкция многих спортивных площадок. Возрождаются волейбольные и хоккейные команды, когда-то принесшие этому городу славу. Хочется сказать спасибо нашему президенту. Он выделил сейчас нам $3 миллиона на реконструкцию катка Медео. Когда мы были в Москве, проводили Дни культуры в Москве, Алма-Аты в Москве, и мы с Юрием Михайловичем Лужковым договорились, что специалисты приедут и рассмотрят вариант реконструкции нашего высокогорного катка Медео. Второе возрождение Медео будет, с крышей или без крыши ли, но кузница рекордов, на которой установлено более 200 мировых рекордов, снова будет действовать. Где можно найти в мире такое место, которое позволило в течение 15-20 минут от центра города приехать на высококлассный, высокогорный горнолыжный курорт Чембулак? Нет такого, в мире нет. И в степь тоже. Пожалуйста, буквально здесь за час ты приехал в степь. Вот мы приехали к нам итальянцы из города Модена, наш город-побратим. Попросили нас вывезти их в степь. Ну, посадили на автобус, вывезли нас за Копчегай. Так они там как дети бегали, кричали «Степо, Степо, Степо». То есть для них это удивительно, что такие просторы есть. Храпунов живет в южной столице уже 30 лет и давно считает себя алматинцем. А этот город самым красивым на земле местом, куда тянет, даже если уезжаешь на несколько дней. Что же в нем самое притягательное? Конечно, люди, не задумываясь, отвечает он. И сегодня алматинцы, посмотрите, ведь у всех алматинцев прям какая-то печать стоит, что он алматинец. Его уже нигде не спутаешь. У города Алма-Аты есть свое лицо, есть свой облик. Современный город Алма-Аты был заложен в далеком 1854 году, а ведь только последние буквально 5 лет, наверное, наши магистрали не стали справляться с тем потоком машин, которые появились здесь. То есть, кто закладывал этот город, это были люди, которые четко представляли себе перспективу развития данного города. А архитектура и все, что с этим связано, плюс зеленые насаждения, пусть даже камчой насаждаемый тому населению, которое высаживало эти зеленые насаждения, это тоже характеризует людей, которые заботились об этом крае. Вот все это вместе и дает то, что вызывает, наверное, огромную ностальгию по этому краю, когда вдруг ты собираешься отсюда куда-то уехать. А приехавшие сюда люди, побывавшие хотя бы один раз в Алма-Аты, конечно же, у них есть горячее желание приехать еще и не один раз. Алма-Аты – самый любимый город еще и потому, что здесь он встретил свою жену Лейлу. Они родились в Восточном Казахстане, и их села расположены всего в 7 километрах друг от друга. Но судьбе было угодно, чтобы через много лет они повстречались в Алма-Ате. Встречал тебя, родная, посреди зимы. Я обратила на него внимание в таком рабочем процессе, когда он у себя, так сказать, чувствовал себя достаточно уверенно в своей стихии, как он решал практически мгновенно, очень оперативно, очень профессионально вопросы.
проблемы, так сказать, сами собой разрешались, и это, конечно, меня вот просто покорило. То есть это некие профессиональные качества, да? Да. А потом, значит, был даже такой период, когда я говорила, да, я тебя так люблю, когда вот ты в работе, вот особенно вот, когда вот ты так работаешь. Любовь у нас с тобой обычная, и для друзей давно привычная. Меня, наверное, покорило то, что вот такие люди, они, значит, редко встречаются, которым бывает гармонично достаточно все, и природа, которым все дает. Молодая, красивая, стройная, энергичная. Где-то внутри все, да, сын? Хорошо. Где-то внутри все очень сильно отреагировало на эту женщину, на этого прекрасного человека. То, что сегодня мы, по крайней мере, все вместе счастливы, мы жизнерадостны, мы с оптимизмом смотрим в будущее, поддерживая друг друга, помогая друг другу во всех вопросах. Это, наверное, есть то самое счастье семейное, о котором очень много и долго все говорят. Любая свободная минута мы все проводим вместе, независимо от того, когда она появляется. Маленький штрих: на обед я всегда езжу домой для того, чтобы быть вместе с Лейлой Калибековной, вместе с малышом. Вечером иногда бывает, вот опостылит все, бросаешь только домой. Независимо от того. Говорят же о семье, если с точки зрения юмора. Тяжело уходить из семьи на работу и легко бежишь с работы домой. Это идеальная семья. Ну, у нас дома Даник ждет. Да, это вот он греет наш очаг и ждет нас дома. И даже он уже сам знает городские телефоны, может, по крайней мере, вот если еще на сотовый не звонит, на городскую может позвонить, сказать: быстро домой. То есть это наш младший ребенок, который ждет нас и греет наш очаг. Народ не любит начальников, но он и не должен. А начальники должны любить народ, но только не у всех это получается. Виктор Храпунов, на наш взгляд, сегодня был искренен. И, возможно, это поможет жителям города лучше понять своего Акима. А Акиму стать ближе к жителям города. До свидания на ОРТ «Казахстан». Чувствуешь какое-то удовлетворение, когда видишь, что планы, которые намечал, думал, что необходимо претворить в жизнь, и они сбываются. В этот момент получаешь какое-то моральное удовлетворение и сознаешь, что все, что хочется сделать, достигается, если приложить максимум усилий.